Глава 701. Заговор. Нападавшим был Ван Тиньгу. Ван Тиньгу спокойно проговорил: «Брат Юн, пожалуйста, не спешите. Я просто хотел подтвердить, что ты хочешь использовать свой приоритет на этом нефритовом ящике и отказаться от привилегии на любые другие предметы». Старик в белом успокоился, услышав это, но все еще настороженно смотрел на него. Естественно, я хочу сначала взглянуть внутрь. Зачем мне выбирать то, что может быть бесполезно? На лице Ван Тиньгу было бесстрашное выражение, и он просто взглянул на 3 нефритовые коробки у нефритовой кровати. Он спокойно сказал: «Если я правильно помню, мы согласились, что вы двое будете первыми выбирать, а затем мы будем выбирать и оставшиеся. Но разве этого будет достаточно, если одну коробку заберут? Что ты задумал? Выйди вперед и скажи это прямо. Ты хочешь отказаться от нашего соглашения?» Маркиз Нанлун сделал несколько шагов вперед и встал рядом со стариком. Со злобным выражением он пронесся мимо 3 культиваторов секты Призрачного Духа. Ван Тиньгу улыбнулся и спокойно сказал: «Я не собираюсь нарушать свое обещание». Однако на 2-м этаже далеко не так много сокровищ. Поскольку нефритовые ящики нельзя просмотреть духовным чутьем, вероятно, в них находятся самые ценные предметы в здании. Возможно, это искусство культивации Цань-Куна или же тайна о долине падения демонов. Однако даже в этих обстоятельствах вы двое хотите проверить ценность этих предметов перед тем, как выбрать его. Не слишком ли это? Старик в белом возмутился: «Не слишком ли? Помнится, вы, господа, сами согласились с нашими условиями приоритетного отбора. То, что вам не хватит предметов, не наши проблемы». Старуха на удивление вдруг поддержала Ван Тиньгу. Слова Ван Тиньгу имеют смысл. Господам разрешено делать выбор первыми, но они не могут проверить, что находится внутри ящиков. Если господа не уверены, они могут выбрать другой предмет. Например, эта ледяная нефритовая кровать — довольно редкое сокровище. Для культиваторов с искусством культивации инского льда это очень ценное сокровище. Лицо маркиза Нанлуна стало мрачным, когда он услышал эти слова. Внезапно он выпустил огромное давление, заставляя отступить Ван Тиньгу и старуху на несколько шагов. Не стоило недооценивать разницу в силе между культиваторами ранней и средней стадии зарождающейся души. Маркиз Нанлун прищурился и окинул холодным взглядом остальных. Его взгляд был острым, как лезвие меча. Если есть кто-то, кто считает, что слова господина даосиста Вана разумны, сделайте шаг вперед. Чтобы брат Ван мог так смело заявить это, поддержки одной госпожи Тай ему явно было бы недостаточно. Немного помолчав, темнокожий мужчина сказал спокойным тоном: «Маркиз Нанлун, не нужно сердиться. Слова брата Ван имеют смысл. Вы не можете оставить нас с носом». Культиватор с серьезным выражением на лице нахмурился и нерешительно встал за Ван Тиньгу, словно забывая о своих недружественных отношениях с ним. Внезапно, помимо Хань Ли, обе стороны встали друг напротив друга. Маркиз Нанлун и старик в белом окончательно изменились в лицах. Маркиз Нанлун мгновенно успокоился и спросил: «Кажется, вы обо всем заранее договорились. Когда вы это решили? Здесь у вас не было такой возможности, чтобы договориться». Ван Тиньгу беззаботно сказал: «Невозможно было договориться об этом сразу. У меня с другими культиваторами была встреча до того, как мы ушли. Мы обсуждали о способах самозащиты и любых неожиданных обстоятельствах. Это была одна из ситуаций, которую мы ожидали. Теперь у нас нет выбора, кроме как выступить против вас, господа Нанлун и Юн». Выражение маркиза Нанлуна стало ледяным, но он тут же перевел свой взгляд на Хань Ли и спросил: «Господин Хань, а что ты думаешь делать?» В настоящее время 2 культиватора средней стадии зарождающейся души были против 4 культиваторов на ранней стадии зарождающейся души и 2 культиваторов на поздней стадии формирования ядра. Судя по этому балансу сил, Хань Ли должен был быть решающим фактором в конфликте. Хань Ли не стал сразу выбирать сторону. Вместо этого он повернулся и спокойно взглянул на группу Ван Тиньгу, пытаясь прочитать их выражения на их лицах. Ван Тиньгу не только смотрел на Хань Ли со спокойным выражением, но и даже улыбнулся, не проявив ни малейшего беспокойства. С другой стороны, Ван Чан выглядел взволнованным, а Янь Жуянь была в растерянности. Похоже, они заранее знали, что Ван Тиньгу и другие сформировали альянс заранее. Леди Тай и культиватор с серьезным выражением на лице не подавали ей вида беспокойства. Они только равнодушно взглянули на Хань Ли. Сердце Хань Ли забилось быстрее. Он почувствовал нечто неладное и насторожился. Он отошел на несколько шагов от обеих сторон и проговорил с улыбкой на лице: «У меня нет особого мнения на этот счет. Неважно, кто решает, господин Ван или брат Нанлун, я не против этого». Маркиз Нанлун не был удивлен словами Хань Ли. Хань Ли всегда проявлял нейтральное отношение. Маркиз лишь хотел проверить свои подозрения.
Выражение маркиза Нанлуна смягчилось, и он кивнул Хань Ли. Затем он перевел взгляд на Ван Тиньгу, и он холодно улыбнулся, словно собираясь что-то сказать. Но в этот момент старик в белом сделал шаг вперед и проговорил: «Брат Нанлун, чего ты вообще миндальничаешь с ними? Они что, правда, думают, что смогут победить нас, объединившись?» Бред. Сказав это, он открыл рот и выплюнул сверкающее магическое сокровище. «Брат Юн, подожди. Я. Ты». Маркиз Нанлун нахмурился и решил остановиться старика, поскольку он не был уверен в победе. Старик же, напротив, приказал своему магическому сокровищу в виде серебряного колеса лететь в его направлении. Раздался приглушенный звон. Маркиз Нанлун не поверил своим глазам, когда серебряное колесо прорвалось сквозь золотой свет, защищающий его тело, и ударило прямо в его грудь. Он был не только вынужден отступить на несколько шагов назад, но также он почувствовал боль в груди. Маркиз Нанлун среагировал незамедлительно. Он тут же метнул в старика маленький золотой клинок. Но в этот момент старик размылся и появился перед Ван Тиньгу. Он поднял руку и приказал серебряному колесу заблокировать золотой клинок. Затем он холодно взглянул на грудь маркиза Нанлуна. Под его разорванным халатом сверкал слой лазурной ткани. Взгляд старика мелькнул, и он бесцеремонно пробормотал: «Доспехи лазурного носорога. Как и ожидалось, ты в них». Лицо маркиза Нанлуна покраснело от злости, и он погладил свою грудь, глядя на старика. «Вот значит как. Не ожидал, что ты подкупил их». Хотя их взгляд был затруднен ослепительным светом, все могли видеть, что он получил серьезное ранение. Старик проигнорировал маркиза Нанлуна, как если бы он был незнакомцем, и сказал: «Господа, будьте осторожны. Он не должен покинуть это место живым. С его уровнем культивации он доставит нам немало хлопот». Культиватор с серьезным выражением на лице зловеще улыбнулся: «Расслабься. Нас больше, плюс он серьезно ранен. Ему не удастся сбежать». Сказав это, он выплюнул белую летающую саблю. В этот момент Ван Тиньгу повернул голову к Хань Ли и любезно сказал: «Господин Хань, если ты поможешь нам разобраться с ним, то получишь часть его сокровища. Что скажешь?» Он говорил искренне, словно игнорируя то, что произошло ранее между Хань Ли и Ван Чаном. «Помочь». Предыдущая сцена появилась перед глазами Хань Ли, а его выражение значительно изменилось. Он перевел взгляд к лестнице. В тот момент, когда старик напал на маркиза Нанлуна, старуха стала охранять лестницу. В противном случае Хань Ли уже успел бы сбежать. Поскольку стены павильона мерцали белым светом, было ясно, что это было под воздействием каких-то грозных ограничений и было бы невозможно так легко прорваться. Хань Ли не доверял предложению Ван Тиньгу объединиться. Наверняка Хань Ли был следующей целью после ликвидации маркиза Нанлуна. Если бы они хотели объединиться с ним, они бы раньше оповестили его. Он считал, что с самого начала было решено, что Хань Ли погибнет вместе с маркизом Нанлуном. Однако, подумав об этом, выражение Хань Ли ничуть не изменилось. Он хотел согласиться с ними, как вдруг маркиз Нанлун стал насмехаться над ним. «Господин Хань, неужели ты купишься на этот трюк? Хотя я не знаю, какие методы использовал господин Ван, чтобы соблазнить их, мой добрый друг, с которым я дружу 100 лет, присоединился к ним в надежде выжить. Но если мы разрешим им разобраться с нами по отдельности, мы обязательно встретим нашу гибель». Глава 702. Распространение несчастья. Сказав это, маркиз Нанлун провел рукой по груди. По вспышке мягкого белого света прореха в доспехах была восстановлена до первоначального состояния. Ван Тиньгу и другие были удивлены, но старик в белом тут же объяснил: не нужно беспокоиться. Он просто использует секретную технику, чтобы временно подавить его раны. Длительный урон по-прежнему сохраняется. Однако справиться с ним вместе с этим юношей Ханем будет весьма проблематично. Кому-то нужно его задержать. Сначала нужно уничтожить маркиза Нанлуна. Сказав это, старик неторопливо указал на серебряное колесо перед собой. Магическое сокровище тут же превратилось в серебряную полосу над его головой. Туман белого света распространялся вокруг его тела, размывая его силуэт. Зная, что маркиз Нанлун был серьезным соперником, он не собирался сдерживаться. Ван Тиньгу нахмурился и почувствовал, что это разумно. Он повернул голову к культиватору с серьезным лицом и сказал: «Брат Лун, задержи этого мальчика на время. Не стоит сильно стараться, просто задержи его. Как только мы разберемся с маркизом, мы убьем его вместе». Ван Тиньгу мельком взглянул на Хань Ли и больше не стал скрывать своих намерений убить его. Его тело внезапно испустило черное сияние высотой в 3 метра, полностью окутав его.
Старуха и культиватор с темной кожей тут же активировали свои магические сокровища при виде этого. Культиватор с серьезным лицом хихикнул и высунул из рукава молочно-белый нефритовый скипетр. Затем он сделал несколько шагов вперед и загадочно улыбнулся Ханьли: «Не проблема. Я поговорю с господином Ханем». Он считал, что задержать культиватора, который только вошел на стадию зарождения души, было не проблемой. Это было намного безопаснее, чем попытка столкнуться с культиватором средней стадии зарождающейся души. Ханьли взглянул на культиватора с серьезным лицом и остался совершенно неподвижным, но когда он увидел, что старуха покинула лестницу, его сердце начало биться сильнее. Он крепко схватился за древнее сокровище, которое было спрятано в его рукаве. В этот момент маркиз Наньлун взмахнул рукавом и смел в его сторону 3 нефритовых коробки с кровати. «Возьми». Маркиз Наньлун без колебаний перебросил одну из нефритовых коробок Ханьли. Это было так неожиданно, что никто не смог его заблокировать. Ханьли легко поймал нефритовую коробку, а на его лице было замешательство. Скрестив руки за спиной, маркиз Наньлун пояснил: «Поскольку ты не повел себя бесчестно, то я дарю тебе эту нефритовую коробку. Если в коробке действительно содержатся секреты долины падения дьявола, тебе очень повезет, если ты сможешь выжить». Когда другие услышали это, они изменились в лицах. Ханьли взглянул на нефритовую коробку в руке и облизнул губы. Он внутренне почувствовал желание завыть от смеха, но ему удалось сохранить спокойствие благодаря его чрезмерной силе воли. Предмет, который все культиваторы в настоящее время хотели приобрести, попал прямо к нему в руки. Он нашел это забавным. Конечно, маркиз Наньлун не стал делать по доброте душевной. Поскольку другая сторона была настроена на приобретение нефритовых коробок, он дал нефритовую коробку Ханьли, чтобы отвлечь их внимание и создать для себя возможность сбежать. Маркиз Наньлун был довольно решительным и грозным персонажем, чтобы отказаться от сокровища, которое уже было в его руках. Но как только Ханьли понял, что в его руках очень ценное сокровище, он невольно рассмеялся. Ханьли, недолго думая, взмахнул рукой и убрал сокровище в свою сумку для хранения. Лицо Ван Тиньгу стало мрачным, и он тут же приказал: «Чан-эр, помоги господину Луну вместе с Янь-Жуянь. Он не должен бежать. Мы займемся маркизом». Снаружи он выглядел спокойным, но все его мысли были сосредоточены на нефритовой коробке. Он послал самых слабых, чтобы они задержали Ханьли, и больше не стал обращать на него внимания. При виде этого остальные поддались искушению, поскольку они знали, что Ханьли определенно слабее маркиза. «Да, второй дядя. Я уже думал об этом». В глазах Ван Чана появилось злобное намерение, и он зловеще улыбнулся. Затем он поманил Янь-Жуянь и направился к Ханьли. На мгновение на лице Янь-Жуянь мелькнуло сложное выражение, и она молча последовала за ним. Ханьли спокойно взглянул на них, ничуть не изменившись в лице. Ханьли нашел это довольно смехотворным. Хотя оружие готово, битва еще не началась. Это было из-за чрезмерной осторожности. Теперь, когда маркиз Наньлун превратился в загнанного в угол зверя, он мог уничтожить одного или двух противников вместе с собой. Боясь встретить контратаку культиватора средней стадии зарождающейся души, никто не хотел атаковать первым. Более того, казалось, они совсем не торопились. Поскольку у маркиза были раны, то чем больше они тянули время, тем больше получали преимущество. Однако маркиз Наньлун неподвижно стоял на своем месте, словно был безразличен к своим ранам. Тем не менее, цвет его лица становился все ярче, почти таким же оттенком, как и сама кровь. Это еще больше лишало Ван Тиньгу и остальных решительности. В страхе, что маркиз использовал секретную технику, чтобы собрать всю свою силу, каждый из них с опаской посматривал на него. Культиватор с серьезным лицом тоже не спешил атаковать Ханьли. Его единственной целью было задержать его. Хотя Ван Чан хотел убить его, у него просто не хватало способности действовать. Таким образом, вокруг было тихо и мирно, несмотря на всеобщее намерение убивать. Через мгновение Ханьли задумчиво вздохнул. Хотя это не было громко, его вздох услышали все присутствующие. Поскольку каждый из эксцентриков зарождающейся души в здании был проницательным и хитрым, ни один из них не обращал внимания на Ханьли, помимо культиватора с серьезным выражением лица. Только Ван Чан скривил губы и усмехнулся. С их точки зрения, Ханьли мог принять меры только после маркиза Наньлуна. Только в этом случае он мог воспользоваться хаосом, чтобы сбежать. Никто не верил, что Ханьли начнет действовать после того, как он вздохнул. Ханьли спокойно поднял руку и обнаружил в руке черное пятно. Маркиз Наньлун прищурился. Прежде чем он смог понять, что это такое, Ханьли бросил эту вещь в воздух, не говоря ни слова.
Эта вещь завертелась в воздухе и мгновенно увеличилась до размера 25 метров, образуя, казалось бы, стену между обеими сторонами конфликта. Серьезный культиватор пришел в замешательство при виде этой черной горы, поскольку и понятия не имел, что это за сокровище. Хотя он был удивлен, он смог отреагировать и тут же направил нефритовый скипетр перед собой. В одно мгновение нефритовый скипетр громко заревел и ярко засветился белым светом. Из сияния материализовался огромный белый тигр. Несмотря на то, что тигр казался нечетким, он обнажил свои свирепые клыки, как только появился, и тут же метнулся в направлении черной скалы, превратившись в полоску белого света. С громким грохотом белый свет мгновенно охватил большую часть горы. Ван Чан также отреагировал. Он сделал жест заклинания руками, окружив свое тело малиновым туманом. В тот же момент запах крови заполнил воздух. Янь Жуянь также создала жест заклинания и окутала себя малиновым туманом. Тем не менее, она излучала странный аромат, а не запах крови. Этот аромат дурманил голову и вызывал головокружение. Культиватор с серьезным выражением на лице почувствовал некоторое облегчение при виде этого. Приказав белому тигру выплюнуть еще один луч света, он похлопал другой рукой по своей сумке для хранения и вызвал голубую тыкву размером в несколько дюймов. Не успел он развернуть тыкву, как вдруг услышал слабый грохот. В панике он тут же сделал жест заклинания руками и вдруг образовал вокруг себя плотный световой барьер. Почти в то же самое время вспышка серебряной молнии появилась рядом с ним, обнажив Хань Ли с серебряными крыльями, появившимися за его спиной. «Ах ты!» Культиватор с серьезным выражением на лице был сильно потрясен, но, благодаря его богатому боевому опыту, он поспешно поднял тыкву в руке и выстрелил ослепительным ударом синей молнии. В тот момент, когда вспыхнула синяя молния, Хань Ли не уклонился. Он просто открыл рот и выплюнул поток синего пламени. Голубое пламя пробилось сквозь барьер белого света без малейшего сопротивления и выстрелило в культиватор с серьезным лицом. Глава 703. Действовать первым. Пятно голубого пламени беспрепятственно проникло через легкий световой барьер к большому удивлению культиватора с серьезным выражением на лице. Не имея возможности уклониться, оно тут же достигло его шеи. Культиватор мгновенно покрылся синим льдом, превратившись в скульптуру. К большому несчастью этого культиватора, Хань Ли специально направил небесное ледяное пламя на его шею. Этот опыт он получил из боя с воином-заклинателем. Когда его голова замерла, у него не было возможности применить какие-либо техники и противостоять атаке. В тот же момент, когда Хань Ли превратил культиватора с серьезным выражением на лице в ледяную скульптуру, голубая молния из тыквы ударила по Хань Ли, и тут же раздался гром. Но прежде чем голубая молния смогла нанести удар, тело Хань Ли внезапно покрылось сеткой золотой молнии. Сеть золотой молнии тут же поглотила синюю молнию и исчезла. Хань Ли вдруг потянулся назад и быстро схватил голубую тыкву. Хань Ли использовал грозовые крылья, чтобы заполучить магическое сокровище заледенелого культиватора, поэтому ему потребовались на это всего доли секунды. Пока Ван Чан думал, чтобы помочь культиватору с серьезным лицом, он стал свидетелем его мгновенного поражения. Ван Чан едва мог поверить своим глазам. Когда Хань Ли холодно взглянул в его сторону, Ван Чан ответил, не задумываясь. Со страхом в голосе он закричал: «Быстрее! Используй искусство кровавого духа, чтобы задержать его». Сказав это, он схватил руку Янь Жуянь и поспешно произнес заклинание. Малиновый туман внезапно распространился по воздуху. Янь Жуянь не сопротивлялась, хотя в ее глазах читалось отвращение. Немного поколебавшись, она последовала его примеру и произнесла заклинание. Кровный туман от их обоих сплелся в один, образуя фиолетовый туман. После того, как Ван Чан и Янь Жуянь исчезли в фиолетовом тумане, из него послышали призрачные вопли, словно внутри были монстры. Хань Ли слегка ухмыльнулся при виде этого. Маркиз Наньлун неожиданно послал Хань Ли голосовую передачу: «Хорошо. Я не ожидал, что ты обладаешь такими невероятными способностями. Если мы объединимся, мы сможем победить их». Когда Хань Ли услышал это, он взглянул на другую сторону. Маркизу Наньлуну и остальным пришлось сражаться, а остальные смотрели на него в полном шоке. Маркиз Наньлун был в восторге от недавней атаки Хань Ли, и его шансы на побег увеличились. Маркиз Наньлун тут же добавил: «Если ты объединишься со мной, я дам тебе еще одну нефритовую коробку. Присоединиться?» Ха-ха. Хань Ли холодно рассмеялся и ничего не сказал. У него не было такого желания. Он прекрасно понимал, что смог победить культиватора с серьезным лицом только потому, что тот не знал о его смертельном небесном пламени. Иначе битва затянулась бы гораздо дольше, даже если бы он одержал победу.
С другой стороны, было 3 культиватора на ранней стадии зарождающейся души и 1 культиватор на средней стадии. Если бы маркиз Наньлун не пострадал, у них, возможно, был бы шанс, но, будучи тяжело раненым, он мог только тащить Хань Ли за собой на дно. Содержимое нефритовой коробки, что бы там ни было, не стоило его собственной жизни. Прежде чем он убежал, ему нужно было начать сражаться и сосредоточить внимание противника на маркизе. В противном случае, если бы их внимание будет сосредоточено на нем, ему было бы трудно сбежать. С этой мыслью Хань Ли больше не обращал на них внимания и взмахнул крыльями, оставляя позади себя только гром. Старик в белом закричал при виде этого: «Нехорошо. Он собирается бежать. Остановите его. Он не должен сбежать с нефритовой коробкой». После того, как Хань Ли мгновенно убил культиватора своего ранга, старуха и темнокожий культиватор проигнорировали слова старика в белом. Даже Ван Тиньгу потерял решительность. Он не мог решить, нужно ли действовать. В конце концов, если Хань Ли действительно уйдет, они с полной уверенностью справятся с маркизом. 2 нефритовых коробки достанутся им. Но если бы они решили задержать Хань Ли, даже культиватора средней стадии зарождающейся души, вероятно, не смог бы превзойти ужасающие способности Хань Ли. Это было слишком рискованно. Тем не менее, нефритовая коробка в руках Хань Ли могла содержать секреты долины падения дьявола, которые они так жаждали получить. Ван Тиньгу, будучи проницательным и хитрым, сильно колебался в принятии решения. Старик в белом понимал их сомнения. Он также ощущал некоторый страх перед небесным ледяным пламенем Хань Ли. Более того, если бы он покинул это место, чтобы сражаться с Хань Ли, то маркиз бы сбежал. Хотя травмы маркиза Наньлуна были серьезными, у 3 культиваторов на ранней стадии зарождающейся души не было шансов на победу против его грозных методов. Он также сомневался в том, что ему предпринять. В мгновение ока Хань Ли появился наверху лестницы. Он странно улыбнулся Ван Тиньгу и компании, а затем указал на Черную гору. Черная гора вздрогнула и мгновенно исчезла, а затем появилась над ними, готовая обрушить на них всю свою мощь. Никто не ожидал, что Хань Ли начнет такую внезапную атаку. Однако даже старик в белом не смел взять на себя мощь горы. Им ничего не оставалось, кроме как беспомощно уклониться до того, как гора рухнет на них. В этот момент маркиз Наньлун решил нанести удар. Его глаза просветлели, и он превратился в ослепительную полосу золотого света, которая метнулась прямо на старуху. Старуха от испуга окутала свое тело желтым светом, вызвав маленький желтый щит, чтобы заблокировать атаку маркиза. В одно мгновение золотой и желтый свет переплелись между собой, но в конечном итоге золотой свет поглотил старуху. Когда другие увидели это, они мгновенно атаковали и попытались задержать маркиза. Но благодаря какой-то секретной технике золотой свет на его теле стал все более плотным. В тот же момент он выпустил несколько мощных древних сокровищ, чтобы начать бой. Похоже, что в этой хаотической битве он ничуть не уступал. Остальные были полностью взволнованы и не могли обратить внимание на действия Хань Ли. Когда Хань Ли увидел это, он был доволен и еще раз указал на Черную гору. Она мгновенно уменьшилась в размерах и выстрелила обратно в его руку. Затем он обратил свой взгляд на фиолетовый кровавый туман с суровым выражением на лице. Его глаза засверкали, сияли синим светом, и Хань Ли смог заглянуть в туман. Он без колебаний поднял руку, и из-за него начал вытекать черный свет. Плотная масса черно-красного света вылетела с его ладони к туману, высвобождая иньскую дьявольскую экзекуцию. Жалкий крик раздался из тумана, но Хань Ли уже исчез по вспышке молнии. Даже если Ван Чан каким-то образом сумел выдержать атаку, его травмы были бы серьезными. Хотя он хотел воспользоваться этой возможностью, чтобы убить Ван Чана, он был уверен, что Ван Тиньгу поможет ему. Когда этот момент настал, он был бы занят в битве с Ван Тиньгу, привлекая к себе большую опасность. В любом случае у Хань Ли всегда была возможность убить пустякового культиватора формирования ядра, такого как Ван Чан, поэтому ему не нужно было рисковать своей безопасностью. Таким образом, он немедленно сбежал после нападения. На выходе из здания появилась фигура Хань Ли, и он полетел прямо к входу в холл. По пути белая полоска света влетела в рукав Хань Ли из угла зала. Казалось, это маленькая белая лиса. «Мастер, я!» С возбужденным тоном произнесла серебряная луна. Хань Ли вылетел прямо из зала и мрачно прервал: «Сейчас не время говорить. Поговорим, когда мы будем в безопасности». Когда Хань Ли прорвался через чудесное ограничение души, он сознательно использовал вспышку ослепительного света, чтобы скрыть пробел в том ограничении, которое он создал. В тот момент он выпустил серебряную луну. Затем он сознательно заглох на время, когда он открыл формацию.
Именно по этой причине Хан Ли предпринял такие усилия, чтобы преодолеть чудесное ограничение души, а не просто в свободном порядке. Судя по тому, какое возбужденное лицо было у Серебряной Луны, она пришла из павильона не с пустыми руками. Приняв инициативу захватить сокровища, Хан Ли отказался от предложения маркиза Наньлуна сражаться вместе и просто решил уделить приоритетное внимание своему побегу. Глава 704. Линия излучения. В тот момент, когда Хан Ли проскользнул через вход в зал, он почувствовал, как позади него раздался грохот. Встревоженный, Хан Ли поспешно обернулся. Он увидел, что павильон нефритового причала внезапно разорвался, являя пылающее золотое солнце шириной 3 метра. Из щебня вылетел странный силуэт. Очевидно, что это маркиз Наньлун выполнил какую-то секретную технику. Взгляд Хан Ли был потрясен. Павильон нефритового причала не был обычным зданием. Хан Ли усомнился в своей способности прорваться сквозь стены, но маркиз Наньлун смог разнести в щепки этот павильон одним ударом. Казалось, полная мощь культиватора средней стадии зарождающейся души не была пустыми словами. Сосредоточившись снова на своем побеге, Хан Ли направился в центр зала и взглянул на отреставрированные стены вокруг него. Он поднял руку, не задумываясь, и взмахнул ею. Из его руки вырвался меч длиной в несколько метров и ударил по противоположной стене. Меч прорубил в стене грубую дыру. Затем, в мгновение ока, дыра в стене исчезла по вспышке белого света. Хан Ли нахмурился. Пока он думал, как сломать стену, его выражение внезапно изменилось, и он мгновенно обернулся. Маркиз Наньлун стоял в 10 метрах от него. Его тело сверкало ослепительным золотым светом, но его цвет лица был бледным. Хан Ли перевел взгляд в сторону павильона. Он видел, что весь павильон был покрыт вспышками черного и белого света, а также изредка доносился слабый грохот от взрывов. На лице Хан Ли появился шок. Благодаря использованию какой-то техники, не поддающейся никакому объяснению, он сумел заманить в ловушку других людей на время, что дало ему возможность сбежать. Внешние ограничения необходимо открыть с помощью флага формации. Господин Хань, у меня только один флаг формации. Так что потребуется еще немного времени. Кроме того, мне придется побеспокоить тебя, чтобы ты задержал их. Хотя могущество моего древнего сокровища очень велико, я не знаю, как долго они будут пойманы в ловушку. Они могут вырваться в любой момент. Маркиз Наньлун заставил себя улыбнуться и перевернул руку. Он держал в руке маленький развивающийся желтый флаг и начал беззаботно проговаривать заклинание. Казалось, что у него не было ни малейшего опасения, что Хан Ли нападет на него. Взгляд Хан Ли вспыхнул, и он быстро ударил по сумке для хранения. В его руке появилась изумрудно-зеленая пластина, магический инструмент, который он использовал, чтобы прорваться через формацию чудесного ограничения души. Он быстро создал в воздухе несколько лазурных символов, которые тут же отразились на пластине, заставив ее ярко сиять лазурным светом. Хан Ли сделал жест заклинания руками и тихо крикнул «Подняться!». Помимо той стороны, где стоял маркиз Наньлун, стены снова стали голубыми кристаллами, закрыв зал. Маркиз Наньлун прекратил свое заклинание при виде этого и радостно сказал: «Ты можешь контролировать формацию чудесного ограничения души». Хан Ли сказал: «Я не способен собрать даже 10-ю часть ее первоначальной силы. Он не сможет долго их удерживать. Брату Наньлуну стоит поторопиться и открыть путь до того, как прорвутся». Когда маркиз Наньлун услышал это, он обнаружил, что хрустальные стены были намного темнее, чем первоначально, и его выражение радости внезапно исчезло. Затем он бросил маленький флаг на стену, и он тут же растворился в стене по вспышке света. Маркиз продолжил свое заклинание. В тот же момент он услышал, как позади него раздался оглушительный грохот, и увидел, что хрустальные стены начали сверкать. Можно было разглядеть грозные взрывы под ними. Кажется, им удалось прорваться сквозь древнее сокровище маркиза и начали атаку на хрустальные стены. Хан Ли взглянул на каменную стену и увидел, что она слабо светится белым светом, а затем перевел на синие стены кристалла. После небольшого колебания он бросил в воздух сумку для хранения с духовным зверем, вызвав рой черных золотых прожорливых жуков. В мгновение ока они окружили тело Хан Ли и превратились в трехцветную броню. Неожиданное выражение на мгновение появилось на лице маркиза, когда он увидел, что Хан Ли выполнил технику защиты насекомых. Но поскольку сбежать для них было намного важнее, он не стал заострять на этом внимание. Спустя мгновение хрустальные стены начали сильно дрожать. Казалось, они были готовы вот-вот разрушиться. Подобным же образом каменная стена также начала дрожать и рассеиваться в белом свете, открывая перед ними лестницу. Как только маркиз Наньлун увидел это, его тело запульсировало золотым светом, и он выстрелил.
Позади него Хань Ли активировал свои грозовые крылья и пропал с того места, где он только что был. Через мгновение Хань Ли появился перед маркизом Наньлуном, но вскоре он увидел мощный взрыв внизу. С выражением тревоги Хань Ли снова активировал свои грозовые крылья, и он мгновенно прибыл к выходу из лестницы. Впоследствии он применил свое молниеносное движение в полной мере и начал мерцать постоянно. Как только Хань Ли пролетел примерно километр от лестницы, снизу раздался пронзительный крик, за которым последовал шар ослепительного золотого света, который рассеялся полоской света по небу. Маркиз внезапно вылетел и объявил ледяным, обиженным тоном: «Запомни это, тебе лучше не попадаться мне на глаза, иначе я уничтожу твое тело и душу». Сказав это, его золотой свет засветился ярче и стал исчезать. Как только серебряный свет выстрелил из входа в гору, золотое сияние внезапно превратилось в необыкновенно тонкую полоску сверкающего света, который тут же размылся, удаляясь на огромной скорости. Он исчез в мгновение ока. В этот момент Хань Ли уже был на краю неба, появляясь как прерывисто мерцающая точка. Тщательно следя за серебряным светом, полоса черного света исчезла, чтобы показать силуэт. Ван Тингу торжественно спросил, какие методы передвижения они используют, чтобы путешествовать так быстро. Серебряный свет исчез, чтобы показать старика в белом. Он мрачно сказал: маркиз Наньлун использует секретную технику, которая была лично создана мастером Цань Куном, линия излучения. Поглощая огромное количество жизненной силы и сущности крови, человек может мгновенно перемещаться на огромное расстояние в виде тонкой нити. Эта техника полностью скрывает его ауру, в результате чего его невозможно отследить. Хотя он, наверняка, не смог уйти слишком далеко, обнаружить его с помощью духовного чутья не представляется возможным. Что касается этого мальчика Ханя, он, похоже, контролирует молнию, используя эти странные крылья. Это должно быть легендарное мгновенное молниеносное движение. В этот момент старуха и темнокожий мужчина появились из прохода и услышали слова старика. С бледным лицом старуха спросила, учитывая, насколько фантастичны их техники движения, они смогли так легко сбежать. «Что нам делать?» Темнокожий мужчина сказал: «Этот малыш Хань бесполезен, но вот если маркиз сбежит, это будет большим поводом для беспокойства. Господа Ван и Юнь, мы только согласились выступить против маркиза только из-за вас двоих». Старик холодно усмехнулся и зловеще проговорил: «Будьте спокойны. Из-за полученных ранений вы думаете, что стало с его нынешним уровнем культивации? Из-за сильного повреждения его магической силы в раненом состоянии он, безусловно, не сможет долго предпринимать каких-либо действий. К тому же он использовал линию излучения. Даже если он потратит следующие 100 лет на восстановление своей жизненную силу, он не сможет сохранить свой уровень культивации средней стадии зарождающейся души. Более того, разве я говорил, что у меня нет способа выследить его?» Взволнованный, темнокожий культиватор вдруг спросил: «Брат Юн, значит?» Старик с готовностью ответил: «Поскольку я планировал его убить, вполне естественно, что я заранее подготовился к этому. До тех пор, пока он находится, не сможет преодолеть 150 километров за раз, и я смогу его найти. Но, учитывая его текущее состояние, он не сможет долго поддерживать линию излучения. Тогда мы сможем выследить его». Выражение старухи смягчилось, и она вздохнула: «Это хорошо. Это очень обнадеживает. Если бы не черный нефритовый лотос, который дал мне господин Ван, и обещание поделиться с нами секретами долины падения демонов, я определенно не стала бы рисковать своей жизнью. Стать врагом культиватора средней стадии зарождающейся души – не самое мудрое решение». Темнокожий культиватор также почувствовал облегчение и сказал: «Мы потратили немало усилий, чтобы добить тайны долины падения демонов. Однако мы не ожидали, что господин Юн фактически окажется старейшиной секты духовного призрака. Как удивительно! Может быть, у 6 сект дьявольского да много скрытых старейшин». Сказав это, на его лице появилось сложное выражение. Старик в белом покачал головой и сказал: «Хотя я вышел из секты духовного призрака в юности, я не очень занимался сектой. Таким образом, лишь немногие знают о моей истинной личности как старейшины секты духовного призрака. У меня действительно не было намерения обманывать других. Честно говоря, маркиз Наньлун был потомком мастера Цань Куна и был моим другом много лет. Я не хотел его убивать. Но очень жаль, что я обнаружил, что он тайно дружил со старейшинами небесной секты праведного Да и заинтересовался в присоединении к их секте. Я предлагал ему передумать, но он не стал меня слушать. Кроме того, он планировал привлечь поддержку небесной секты для вхождения в долину падения дьяволов. Таким образом, я просто не мог позволить праведному Да прийти к абсолютной власти. У меня не было другого выбора, кроме как разобраться с ним.
Глава 705. Сожжение зарождающейся души. Старуха спросила с небольшим удивлением. У маркиза Нанлуна есть связи в небесной секте? Да, Сист Юн, раньше ты об этом не говорил. На лице темнокожего культиватора появилась ярость. Старик в белом по имени Юн улыбнулся и спокойно сказал: «Разве я не говорил об этом? Вы просто не обратили внимания». Однако он еще не вошел в секту. Если вас это так беспокоит, вы можете присоединиться к моей секте и стать ее старейшинами. Тогда небесная секта не посмеет тронуть вас. Старуха холодно фыркнула. Учитывая мой возраст, у меня нет никакого желания связывать себя дополнительными ограничениями. Темнокожий культиватор нахмурился и безразлично проговорил: «Я не привык нести ответственность, поэтому я также не заинтересован в присоединении к твоей секте». «Очень жаль. Если бы вы присоединились к нашей секте, то ее престиж бы поднялся». Старик не стал настаивать и сменил тему. «Я не буду настаивать на том, чтобы вы присоединились к нам. Если мы убьем маркиза Нанлуна здесь, небесная секта не станет создавать себе лишние неприятности от имени мертвого человека». Однако крайне прискорбно, что, несмотря на то, что мы дружили с ним больше 100 лет, он не сказал мне о своих намерениях относительно долины падения демонов. Я только знал, что здесь есть тайная пещерная резиденция, и что есть карта долины падения демонов, оставленная мастером Цань Куном. Вот почему мы не будем уничтожать его зарождающуюся душу, когда мы его поймаем. Сначала я использую технику очищения души и посмотрю, обладает ли он какой-либо полезной информацией. Ван Тиньгу с беспокойством сказал: «А если карта случайно оказалась в коробке того мальца? Что мы тогда будем делать?» Старик Юн медленно сказал: «Это не проблема. В этом случае мы распространим информацию во всех сектах Небесного Южного региона. Тогда даже Альянс Небесного Даа захочет заняться с этим вопросом, не говоря уже о праведном и дьявольском Даа. Благодаря этому мы сможем получить возможность поймать его в этом хаосе. Посмотрим, как такая ничтожная секта, как секта дрейфующего облака, справится с жадностью желающих монополизировать выгоды долины падения демонов. Помимо карты, меня также интересует любая информация о долине падения демонов, которой маркиз Нанлун. С этой информацией мы будем на шаг впереди, даже если способ входа в долину падения демонов станет широко известен». Немного подумав, Ван Тиньгу предложил: «В этом случае это все, что мы можем сделать. Однако мы можем попробовать выторговать у него карту. В конце концов, в этом мире мало вещей, которые нельзя было бы купить». Хех. Предложение младшего боевого брата Ван предпочтительнее моего. Старик вздохнул и пробормотал: «Однако этот малец обладает действительно странными способностями. Ему точно столько же лет, сколько и твоему боевому племяннику Вану. Судя по этой битве, он намного хитрее нас, раз смог победить Дасиста Луна. Даже если бы я сражался с ним 1 на 1, сомневаюсь, что смог бы задержать его». Глаза Ван Тиньгу вспыхнули, а его лицо стало мрачным. Я уже расспрашивал о нем Ван Чана. Казалось, этот человек был обычным культиватором долины Желтого Клена. Тогда он был всего лишь культиватором стадии заложения основ. Его огромные достижения в культивации и способности — это нечто загадочное. Если бы его способности не превзошли наши ожидания, мы бы смогли легко избавиться от маркиза Нанлуна. Когда старуха и другие услышали это, они могли только криво улыбаться. Ван Тиньгу предложил: «С учетом сказанного, давайте сначала вернемся назад и освободим Дасиста Луна. С его уровнем культивации он смог выжить, даже будучи замороженным. Кроме того, меня беспокоит мой племянник. До того, как юноша Хань сбежал, он выпустил кроваво-красный свет, который был похож на дьявольское кровавое рассечение, которое я лично культивировал. Я не знаю, насколько это навредило моему племяннику». Старик ответил: «Все в порядке. Поскольку у нас пока нет способа обнаружить его, давайте посмотрим на них. Мы продолжим преследование, как только маркиз Нанлун перестанет использовать линию излучения». В следующий момент группа вернулась в гору. Как только они прибыли на развалины павильона нефритового причала, они увидели недоумение на лице Янь Жуянь. Она сидела рядом с Ван Чаном, который неподвижно лежал на полу. Когда Ван Тиньгу увидел это, он спросил ее ледяным тоном: «Что случилось?» «Что-то серьезное». Даже сейчас он умудрялся проявлять исключительное спокойствие. Янь Жуянь ответила в замешательстве: «Нет, но его ноги». Ван Тиньгу сделал несколько шагов вперед и напряженно нахмурился. Он увидел, что обе ноги Ван Чан были без костей, но, как ни странно, не было намека на кровотечение. Ян Жуянь беспомощно проговорила: «Мы с лордом взялись за руки, чтобы активировать кровавый туман искусства кровавого призрака, но на нас мгновенно атаковала какая-то странная техника. Кровавый туман был не способен блокировать его, и мой лорд не смог полностью уклониться. Его ноги были
Ван Тиньгу мрачно спросил: «Вот как, тогда почему ты не используешь никакие методы для восстановления его ног? Ты должна знать такую технику». Янь Жуянь проговорила с серьезным выражением на лице: «Я несколько раз пыталась восстановить его ноги, но ни одна техника не сработала. Хотя его раны не кровоточат, вокруг них сконденсировалась черная ци, от которой невозможно избавиться. Вот почему техника исцеления не сработала, а он все еще без сознания». Выражение Ван Тиньгу расслабилось, и он сосредоточился на ранах Ван Чана. Это не могла быть обычная атака, дай-ка взглянуть. Раны Ван Чена были покрыты слабой черной ци. Ван Тиньгу поднял руки, и на его пальцах появился странный черный свет, поскольку он прикоснулся к одной из поврежденных ног племянника, собрав черную ци в шар размером с горошину. Он решил избавиться от вредной ци истинным огнем, но, подумав, он похлопал по своей сумке для хранения, а затем вынул нефритовую коробку и убрал его туда, должным образом позаботившись о нем. Казалось, Ван Тиньгу планировал изучить этот предмет для дальнейшего понимания техники Хань Ли. Когда Ян Жуянь увидела, что Ван Тиньгу не обращал на нее никакого внимания, на ее лице на мгновение появилось сложное выражение, которое быстро исчезло. Как только Ван Тиньгу позаботился о черной ци на другой ноге, Янь Жуянь молча сделал еще одну попытку восстановить его конечности. Ван Тиньгу удовлетворенно кивнул головой и обратил внимание на остальных. Старик в белом и другие были в растерянности, окружив тело культиватора с серьезным выражением на лице. Ван Тиньгу подошел к ним и озадаченно спросил: «Что? Вы, господа, не можете его освободить?» На лице старухи появился страх, и она пробормотала: «Освободите его». «Как? Этот лед гораздо более коварный, который мы могли себе представить». Старик промолчал, на его лице было мрачное выражение. «Что это значит?» Ван Тиньгу перевел свой взгляд на заледенелое тело и начал обдумывать. «Брат Ван, присмотрись». Темнокожий культиватор внезапно поднял руку и бросил кусок нефрита размером с кулак по направлению к покрытому льдом телу. Синий свет вспыхнул при ударе, и нефритовый кусок был мгновенно покрыт синим льдом, а затем растворился в бесчисленных пятнах угасающего света. Темнокожий культиватор застыл на месте при виде этого. Он выпустил истинный огонь с кончика своего пальца, но тот мгновенно исчез, как только коснулся льда. Казалось, он был поглощен льдом. Ван Тиньгу почувствовал, как у него по спине пробежал холодный пот, старик вздохнул и спросил: «Этот синий лед очень жуткий. Кажется, тело господина Луна давно мертво. Кажется, у нас есть только проявление его зарождающейся души и остается найти подходящее тело для обладания. Был ли у него ранее аватар?» Темнокожий культиватор, похоже, был знаком с культиватором с серьезным лицом и угрюмо сказал: «Нет, это было его настоящее тело». Старик кивнул головой и сказал: «Это хорошо. Теперь нам просто нужно, чтобы господин Лун проявил свою зарождающуюся душу». Словно услышав это, тело культиватора с серьезным лицом засияло белым светом. Затем с приглушенным треском все его тело превратилось в пепел и исчезло. Все, что осталось в синем льду, зарождающаяся душа размером с дюйм. Она была прикреплена нефритовому орнаменту размером с большой палец на руке, и ее лицо было наполнено негодованием. Она открыла свой маленький рот и выплюнула огненно-красное пламя на нефритовый орнамент в руке. Затем она подняла его над головой и внезапно окружила свое тело красно-белым пламенем. Без каких-либо дальнейших проволочек она попыталась сбежать. «Подожди». Старик, казалось, что-то понял и поспешно попытался остановить ее, но уже было слишком поздно. Зарождающаяся душа прошла сквозь лед. От того, что случилось в следующий момент, у всех прошел озноб по спине. Огромное красно-белое пламя, казалось, осветило лед светом, поглощая как зарождающуюся душу, так и красно-белое пламя синим огнем. Бело-красное пламя мгновенно поглотилось синим огнем, в результате чего раздался смертельный вопль зарождающейся души. Крик стал неистовым, когда душа метнулась прочь. Пролетев примерно 50 метров, она попыталась сбросить и уничтожить пламя, дико завывая от боли. Спустя мгновение крики резко остановились, и зарождающаяся душа была утончена в светлом свете, который тут же исчез. Культиватор по имени Лун теперь был мертв как душой, так и телом.